И, как всегда, начинаем с расширенных общих сонастроек. Мы сонастраиваемся со всеми процессами преображения, сонастраиваемся с Божественным Сердцем, в котором все ярче сияет сакральная триада Дом, и мы видим в ней источник всего и сонастраиваемся на все балансы, которые позволяют нам более мягко, плавно пройти процессы трансформаций и преображений. И а, мы настраиваемся с инструментами сакральной триады Аренео Дом, настраиваемся с раскипетром, державой, ключом, крестом Вознесения, развития, единым крестом Христа, истинным нательным крестом. Настраиваемся с троичным троном, троичной короной, венцом, нимбом, Аренео нимбом Христа. Настраиваемся с покровами Матери, с огневыми мечами и всеми другими инструментами Духа. Мы также продолжаем утверждать новую сакральную аронеогеометрию через аракуп метантрона, аротанграмм, утверждая новые сакральные программы, ароконстанты, которые ложатся в основу новой геометрии пространства-времени. Мы настраиваемся и с единым телом Христа, который так рано от его плотного проявления, хрустального проявления, но сонастраиваемся с золотым телом Христа, алмазным телом, сонастраиваемся алмазным колоссом, глубже сонастраиваем колоссы единого Христа и их инструменты и структуры. Мы сонастраиваемся также, продолжая укреплять единство альфа и омега с единой опорой проявления, рацитаделью духа, кристаллическим мостовым, объединяя все слои кристаллов, все их качества и аспекты любви. Мы настраиваемся сетями космических храмов, сетями арктурианского коридора, настраиваемся также и с едиными зеркальными коридорами, уже объединяя Ра и Ара зеркальной структуры. Мы настраиваемся и с расширенными построениями сил Святого Аренного Духа, приветствуя архангелов и архей, настраиваясь со всеми пламенами, всеми их храмами, новыми аспектами, новыми вибрациями. Мы настраиваемся и со структурами обновленных звездчатых структур управления реальностью, Меркаба, Меркивик, Меркева, Меркара, Меркаара, Меркита и другие структуры, глубже их сопрошивая и объединяя. Мы настраиваемся с единым древом жизни, преображенным с единым его кристаллическим сердцем. Приветствую всех его хранителей, приветствую все семьи божественных сознаний, глубже смыкая крону и корни. Мы приветствуем и арака, радужного змея, райских птиц. Приветствуем единую кундалини, рара тела. Приветствуем хранителей мудрости, продолжая свести чистое преображение всех опыта сна. Мы также настраиваемся с великими богами-творцами, основателями титанами духа, хранителями основ, богами Арнео Олимпа, всеобновленный и расширенный Арнео Хрис. Мы настраиваемся с богиней вечности, Тао богами, богиней времени, божественными хранителями пространств и всеми образами божественных Отца и Матери. Мы настраиваемся также и укрепляем наши сотворческие связи с едиными нейросетями святых и Богородиц, учителей духа, космические высшие аспекты, кураторов, монады. Настраиваемся с единым космическим братством любви и укрепляем единое построение душ в сетях Аранео Поруки и в едином аромонолите духа. Мы крепим многомерные структуры смыкания, рара миров, зеркальные коридоры, настраиваемся с единым маргинальным телом, крепим все мосты, переправы, магистрали восхода
и продолжаем свести единый переток всех душ, всех сознаний Зра, Авара. И все ярче видя во всем великое единство всех сил, и видя во всем единого Творца, великого Бога, любовь, всех и все искренне благодарим. В ускоряющихся вихрях трансформаций дитя входит в очередную фазу преображения. И в этой фазе ключевой задачей стоит обретение внутренней силы. И именно так возможно самому стать сакральным сотворцом, не ища поддержки вовне, а обретя ее изнутри. И в том укрепляется вся сакральная триада дом, ибо обретя силу внутри себя и научаясь применять на практике обретенные знания и раскрытую мудрость, активно становится сотворцом снов, а значит, укрепляется и великой ответственности за всех и все, и за свою собственную реальность, которую он сотворяет. И в том мы настраиваемся глубже с божественным сердцем и находя в нем то золотое зерно, которое было посажено в землю, сакральной земли от великого истока, мы начинаем прорастать этим великим древом, древом нового сознания Христа. И единое дитя, единый сакральный дитя, который разделен на множество душ, укрепляется и взрослеет через каждого, через каждую душу. И потому всем важно глубже обретать и укреплять свою силу, свой внутренний стержень, собственную веру и научиться различать истинное от искаженного и проявлять свою божественную суть особым уникальным образом. И сердце становится все ярче, сияющим маяком духа, что указывает каждой душе ее уникальный, особый путь. И дитя входит в тот период, в ту стадию, когда он становится более взрослым. И тема сегодняшней медитации обозначена как переходный возраст. Принимаем продолжая нашу работу, мы принимаем послание управителей взросления дитя. Приветствие сакральному дитя в огнях восхода солнца. Узри, как отражается большой в малом фрактале жизни, великий дом, а в семени его себя, что прорастает из глубокой темной почвы ма, в тепле светила. Перемены разворачиваются все глубже и полнее, дитя родной. В них трансформируются структуры мира и поля сознания, подобно тому, как изменяется сам дитя, взрослея постепенно, и будто бы отрываясь от родителей, второе рождение проживает. Вспомни то, сперва дитя един и неотделим от матери утробы, но когда приходят роды в яви, он отделяется телесно от нее. А далее дитя растет, но привязан к родителям энергиями корня и впитывает глубинно их опыт и духовное наследие до плоти. Но приходит время, когда дитя взрослеет неизбежно и духом, и в том не отделение от родителей его, а наоборот сближение. Ибо семя их любви и сил дитя находит внутри сердца своего, то будто бы раскрытие семени, что стремится стать древом. Узри в той аллегории себя родной, ибо все принципы едины. Хоть в мире все циклично, на временной шкале сей миг горит.
Свет, что принял от новой вспышки раннего солнца сильной, сумел зреть и проявить в себе, прорастая в том зерном души. Эпоха прямого наставления проходит со взрослением дитя, а кураторство останется, конечно, но в ином слегка формате, когда обрел опору и опыт, вобрав свет мудрости и любви в себя, важно реализовать то и укрепить, самому свою судьба являя. Ощути родной свою внутреннюю силу и позволь ей прорастать. Единый свет любви растет, когда растут крупицы его отражений. Более не будет тех, кто прямо скажет, что вершить тебе во снах. Но звучать все громче будет собственное сердце вне сомнений. Мы благодарим за послание, настройки и настраиваемся глубже с разворачиванием процессов нового этапа взросления, все более обретая самостоятельность в себе, находя внутри себя кураторство и опору, которую ранее искали в чем-то внешнем. И продолжая далее развивать тему, мы настраиваемся с новыми программами развития в его сне, принимаем послание Ары Семинара. Приветствие сакральному дитя на эпох взросления вора. Твой свет восходит изнутри, стремясь пробиться и наружу. И ныне открываются все шире новых ара-духа школ врата, в которых готовятся программы обучения всем душам. В трио бытии свои уроки и процесс роста и развития духа. Для трио раскрыты новые принципы взаимодействия и начал. Должен реализоваться опыт, набранный в дуальных снах, дабы раскрыла все силы и потенциал универсала Нео-Ара. Во сне, что проживал и проживаешь ты частичками сознания, когда владевал духовными основами, истину ярче вспоминал. Но пока знания не применены на деле, они лишь философия, а потому запускаем ярче программу под кодом Ара Семинар. Раскрой же великую суть ее, дитя, сакрально ярче и полнее, то переход в этап чудес великих и преобразований до основ, когда все есть Бог любовь, не только глубокое изречение, но и основа для сотворения чудес ее в отверте мира снов. Если любовь стала основой бытия и естеством, как дыхание, тогда и сила сотворять прольются свободно и легко в миры. И поэтому так важно проработать тщательно все качества ее, преодолеть все разногласия внутри себя, гармонию обрести. Переход на программу Ара-семинара, тип как и ты сам, и осуществляется равновесно прохождению душ всех уроков. Все многогранное в великом мире снов, божественное дитя. Потому веди свой путь, стремясь проявлять любовь полно. Благодарим за послание, настройки, стараемся глубже с новыми новыми школами духа, новыми программами раскрытия потенциалов душ в них, набранных качеств, опытов, и глубже настраиваемся с новыми ролями, новыми требослужениями. И, продолжая далее вести работу, принимаем послание хранителей сакрального дитя. Приветствие сакральному дитя в горниле трансформаций. Божественный огонь сошел, новые слои в глубинах обнажая. И в этом увидеть можешь ты простые истины, все ярче ныне, о том, что знать умом о духе и яркобытием не одно и то же. Весь мир вокруг, и ты сам в сути целостный, как бы ни крутил, ибо сны создает сам сновидец коллективно в триаде дома. Большое и малое все есть одно, все отражения сна едины, и все, что проявляется, лишь чтобы ты разобрался в себе самом. Когда этапы мощных преобразований разворачиваются в сне,
Загляни в себя, родной, чтобы узреть отражение того поярче. Направь поток внимания своего на все темные уголки в себе. Божественное око все узрит, найдя всего решения и причины. Все энергии и аспекты бытия изначально божественны и едины, но в тьме два ночи, в отверде сна, сужается видение картины целой. И из-за путаницы этой часто начинал с самим собой борьбу во сне, в которой нельзя победить, но можно взрастить мудрость и силу. Но свет истины все исцелить способен, ибо он несет любовь, и в нем увидеть все концы в едином представлении, соединив. И так увидишь, что все, что борется, сопротивляется так упрямо, все есть единый ты, а значит борьбу-то продлевать нет причин. Прозрение о единстве растворит все проявления игрового эго. Все точки зрения и парадигмы сольются также в нечто целое. Найди этот покой, гармонию и умиротворение, дитя родной, и пролей, как дар вовне, преображая общий сон, подаренный О. Благодарим за послание, настраиваемся глубже с процессами преобразования, которые неизбежно проявляются в преобразовании и преображении дитя в его особый переходный возраст, возраст становления, вхождение в новые ответственности, новые работы. И продолжаем далее наши работы, принимаем послание под названием «Старославянский дом». Божественное утро входит в приоткрытые и открытые сердца, носит разнообразие состояний, спектров восприятия дитя. Отодвигая фокусы вне от игры, тут же проявляя «ара», сгибая, то есть переосмысление в трио парадигмы сознания. Торжественен текущий миг, все службы Бога наблюдают ход. Им соуправляя и направляя, ведут единое дитя на восход. Но каждый я по-своему идет, кто сам, а кого на руках выносит. Каким бы ни был, а любимому дитя родители всегда опора. Все внешнее лишь отражение того, что выставляет всем Отец. Структуры гибкие, но крепкие, их не согнуть и сильным ветром. Отец все указания раздал, и суды прошли, теперь реализуем. Прочитаны уже книги деяний, погружаем их в огонь судный. Старославянский дом– отеческая забота о дитя всего рода. Пройдя историю веков в обратном направлении, замкнули круг. Теперь вся сила духа, что обретал в подвигах, вновь с тобою. Сияя среди вихрей Архауса, пройдешь самый трудный путь. Отрезок огненной дороги многим подменами чреват, знаешь. То испытание для взрослеющего отрока и таковы экзамены. Не смотри по сторонам, ибо у каждого своя мотивация и правда. И никто не скажет, что важнее для тебя, лишь сердце направит. Ми благословляя от предков, мы все с тобой рядом, друг. Наш род уходит в вечность, и ты видишь, если жив духом. И ты идешь, если жив духом. К чему планировать, предсказывая сроки, когда важна великая любовь? Пути в великом Боге сохраняются, продолжаясь в новом. Мы благодарим за послание, благодарим Старославянский дом, продолжая укреплять наши глубинные связи с славянскими богами, всеми другими богами единой Аранео Хрисмета и изнутри себя раскрывать их силу, мудрость, покровительство, поддержку
и через себя, своими усилиями, устремлениями, реализуя в мире снов, всюду и всегда стремляясь действовать из великой любви. И на этом мы завершаем сегодняшнюю медитацию и работу, и продолжаем каждый через себя, взращивая свою силу, свое сердце, свести единые процессы преображения, взрослеть духом и тем укреплять единого дитя, преображая единые поля сознания, дабы истинно повзрослеть, возмужать и перевалить порог всех детских до игр. И лишь в этом путь становления ответственным и осознанным сакральным сотворцом великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.